Я ненавижу ноябрь! Самый худший месяц в году. Просто высасывает из людей жизнь, клянусь. Я проснулся сегодня, сразу, уставший. С утра уже в комнате темно. Думаю, открою шторы, открываю шторы, сука, еще темнее стало. Смотрю на улицу, там ветер, который, видно. Просто старуху так пронесло перед окном. Я надел на себя все, что было. Вот все, просто натянул шкаф весь. Вышел и сразу замерз. Сразу. Просто в небо. За что? И вот такая вот капля мне. На!